В Астане подписан протокол 77-го заседания Комиссии вагонного хозяйства Совета по железнодорожному транспорту государств-участников Содружества. Действительно, это очень насущный важный вопрос. В течение 3 дней представители железнодорожных администраций Азербайджана, Беларуси, Кыргызстана, России, Таджикистана, Узбекистана, Грузии и Эстонии обсуждали единые принципы изготовления, ремонта и технического обслуживания грузовых вагонов, их эксплуатации на пространстве 1520. Да, на колее 1520 есть единые стандарты, но у каждого государства есть своя законодательная база. В соответствии с этой законодательной базой Республики Казахстан мы должны принять свои параметры по всем курсирующим вагонам внутри нашего государства. А те, которые выходят за пределы государства, там есть тоже определенные параметры. По этим параметрам сегодня тоже будут обсуждаться. В целом, эта комиссия дает вагонному хозяйству дальнейшее развитие, внедрение автоматизированной системы в это хозяйство. У нас сейчас в Казахстане по национальной компании проводится автоматизация вагонного хозяйства. Те же параметры мы просим своих коллег, чтобы они у себя тоже внедряли, чтобы была единая база, единый просмотр в том колее 1520. Рассмотрено 54 вопроса, касающиеся деятельности вагонного хозяйства. Эти вопросы, которые поднимались, они решались в таком бурном обсуждении, и правильное решение принималось. Особенно в части нас, Казахстана, учитывая объемы перевозок транзита поездов, в связи с увеличением объемов грузов, нам приходилось рассматривать вопросы по удлинению плеч технического обслуживания. Тем самым мы могли экономить локомотивный парк, расшивать узловые станции. То есть, если раньше мы ехали на 300 километров, сегодня мы едем на 600 километров. То есть экономим оборот, экономим парк. То есть мы в среднем посчитали, вот из этого оборота мы выигрываем около 2500 вагонов. То есть высвобождается и локомотив высвобождается, и, естественно, когда ускоряется оборот, это дополнительные доходы. Почти 53-54 вопроса было у нас сегодня в вагонной комиссии. В основном там много вопросов касался ко всем железнодорожникам. 4 вопроса, которые нас интересовал, был очень важный для нас, не только для Азербайджана, но для всех вагонников ЖД-администрации. Но самое главное, мы приняли такое решение, чтобы все ЖД-администрации, они приняли этот пункт себя при ремонте или эксплуатации этого подвижного состава. Комиссия вагонного хозяйства актуализировала документацию по техническому обслуживанию и ремонту грузовых вагонов. В частности, справочники моделей грузовых вагонов, технические условия на проведение капитального ремонта по продлению срока полезного использования грузовых вагонов и другие. Также внесены изменения в правила технического обслуживания тормозного оборудования и управления тормозами подвижного состава.